Что делать, если наушники скрипят? То есть вот такой вот скрип. Одну чашу я уже сделал, она вот не скрипит. А вторую мы сейчас будем делать. Подходит к любым наушникам. Для этого снимаем амбушюр. Видим тут 8 болтов, винтов. И откручиваем мы длинные, да, вот, которые по центру. Такие. Обязательно складываем. Так, как они были закручены, потому что тут разные могут быть. Вот мы разобрали. Так, здесь убираем различный мусор. Здесь тоже отвалился. Отвалилась резинка, надо будет наклеить. И берем смазку. Смазка демпферная. Сами знаете, где ее можно купить. Аккуратненько. По чуть-чуть. Меньше, чем по капелюшечке. Намазываем. Вот сюда его нужно вытащить. Так, еще немного. Промазываем внутри вот эти штуки, потому что здесь тоже есть шарнир. Он вот на этой чашке. То есть все, что соприкасается, пластиковое, движущееся, мы мажем. Откручиваем вот эти два винта шурупа. И снимаем красный штуковину. Так, ее, кстати, можно протереть. Она обычно грязная. Так, смотрим, чтобы сюда в драйвер ничего не попало лишнего. И обильно смазываем. Ну, как обильно. Не сильно, обильно. Капелюшечку. И здесь нужно промазать еще и место соединения. Вот это тоже скрипит. Здесь прям промазать. Вот здесь. Место контакта пластика, оно тоже в этом месте скрипит, потому что в этом месте есть изгиб. И еще кабель можно помазать. Вот эту вот часть, где шарнир как раз. Убираем излишки смазки салфеткой. И собираем все в обратной последовательности. Проверяем. Так, уже лучше. Наклеиваем сюда новый
ограничитель. И собираем. Смотрим, чтобы провод никуда не зажало. Еще часто скрипит вот здесь. Поэтому здесь нужно открутить вот эти два болта. Это раз. Здесь прям сложно подлезть. Они еще под углом. Вот, отлично. Так, и здесь вот можно смазать как раз вот этот шарнир, то есть к нему доступ есть. Сюда смазываем. Добавляем смазочку. Вот как раз тут капелюшечка есть. Так, и в другом положении то же самое. Размазали смазочку. И убираем излишки салфеткой. Излишки важно убрать сейчас, потому что вот эта деталь, она закроет этот пластик, и тогда смазка не будет нигде торчать, и вообще не будет видно. Здесь тоже вот эти стоит проверить, если еще скрип остался. Он здесь не скрипит, поэтому можем закрывать. Все, закрываем. Все, осталось одеть амбушюр и готово. Все. Готово. Супер. Классного прослушивания.